Итак, друзья, привет! С вами снова я, Игорь Аверьянов, и сейчас я вам покажу, что нужно делать, если у вас появились скрипы в подвеске, как ее прошприцевать, то есть смазать подвеску на примере Outlander 800 J1. Но у всей техники все идентично, у всех есть такие соски, которые смазываются в подвеске. Также у автомобилей все то же самое, у мотоциклов, у квадроциклов, у всей техники подвеска смазывается. Ее нужно обязательно шприцевать раз в 2000 километров, кому-то раз в 1000, кто по болотам прыгает и песку скочит, то тому там раз в 500 километров это требуется. И обратите внимание, что если вы не шприцуете подвеску, то есть не обслуживаете подвеску, то в конечном счете соски, он выглядит примерно как ниппель визуально, а также он выглядит как колпачок на свечку, который накручивается металлический, в нем есть шарик, вот этот шарик, он заедает, ржавеет, и уже, конечно, нужно будет менять сам агрегат. Но если вы не довели до того, что у вас все заржавело и заклинило, то подвеска шприцуется довольно-таки просто, и требуется на это минут 20 времени вашего. И я думаю, что 20 минут это лучше, чем потом поменять агрегаты, либо ездить со скрипами и свистами, и в конечном счете разбить всю подвеску. Итак, что вам для этого потребуется? Для этого потребуется всего-навсего автомобильный шприц. Вот он выглядит вот так вот, с наконечником. Ну, это идет в комплекте. Наконечник, он состоит из пружинки и пластиковой насадки внутри. То есть банально откручиваете крышку. Я, например, смазываю шрузом, стоит 100 рублей. То есть вот этой баночки хватит на всю подвеску за глаза и за уши. Значит, как это делается? Откручиваете крышку, выливаете туда шруз. Но он достаточно густой, это смазка. Кто-то там литолом смазывает, но без разницы, чем смазывать. На самом деле, главное, чтобы было смазано. Если вы это делаете с периодичностью, с короткой, то по сути, главное, чтобы смазка была внутри всегда. Соответственно, берете шприц со смазкой. В задней подвеске присутствует редуктор. У редуктора есть кардан. И в части... Сейчас возьму указочку. И в кардане присутствует сосочек. Прям вот в самом начале кардана там есть сосочек. То есть туда шприц, насадку одеваете на него, то есть она фиксируется, она пластиковая, там ничего крутить, закручивать не нужно. Нажимаете шприц, как пошла смазка вот в этой части, значит, вынимаете шприц, у вас кардан смазан. Далее, что касается передней подвески, здесь находится вот сам по себе сосочек. Сейчас я его покажу вам. Вот сосочек. Вот так вот он выглядит. То есть надеваете насадку на него, нажимаете шприцом. Смазка пошла, то есть то, что она там выливается, ничего страшного.
соответственно, у вас смазано. Таких в передней подвеске раз. На верхнем рычаге то же самое. Сейчас я вам покажу. Вот здесь вот находится. Это с левой части. С правой все то же самое. С правой он вот здесь находится на верхнем рычаге, также снизу. На нижнем находится сверху данный сосочек. Соответственно, в правой части квадроцикла то же самое. 4 сосочка. Раз. Вот здесь находится сосочек снизу. Потом находится сосочек вот здесь вот. Это в правой части. И в левой части находится сосочек вот здесь и снизу. Также на кардане вот в этой части находится сосочек. То есть его тоже не забываем смазывать. То есть всего получается у вас 4 точки справа, 4 слева, передний кардан и задний кардан. То есть, соответственно, получается 6 точек для смазки. 20 минут, не более, времени занимает. Поэтому никуда возить не надо. Это все делается вручную, самостоятельно. И совершенно без проблем. Также есть вот на примере тракстера. На тракстере сосочки находится один. Сейчас покажу. Один снизу. Ну, здесь все новое стоит. Вот один снизу стоит сосочек. Один стоит сверху. Вот он. Также в нижних рычагах снизу, справа, слева. То есть везде все идентично. На мотоциклах все то же самое. Везде есть такие сосочки. То есть купили шприц. Стоит он порядка 800 рублей. И купили смазку. И забыли о проблемах с подвеской. Всем спасибо.